11 глава с 13 по 23 стих. Это Ветхий Завет. Это Ветхий Завет, страница номер... 307. Страница номер, вот подсказывает, 307, да. 사무엘상 Первое Царство, 16 глава, с 13 по 23 стих. 사무엘상 16장 13절에서 23절 한 목소리로 같이 봅니다. Все вместе прочитаем. И взял Самуил урок 사무엘이 기름 뿔병을 가져다가 그의 형제 중에서 그에게 부었더니 그날 이후로 다윗이 여호와의 영에 크게 감동되니라. 사무엘이 떠나서 라마로 가니라. 여호와의 영이 사울에게서 떠나고 여호와께서 부리시는 악령이 그를 번뇌하게 한지라. 사울의 신하들이 그에게 이르되 보소서 하나님께서 부리시는 악령이 왕을 번뇌하게 하온즉 원하건대 우리 주께서는 당신 앞에서 모시는 신하들에게 명령하여 수금을 잘 타는 사람을 구하게 하소서. 하나님께서 부리시는 악령이 왕에게 이를 때에 그가 손으로 타면 왕이 나으시리이다 하는지라. 사울이 신하에게 이르되 나를 위하여 잘 타는 사람을 구하여 내게로 데려오라 하니 소년 중 한 사람이 대답하여 이르되 내가 베들레헴 사람 이새의 아들을 본즉 수금을 탈 줄 알고 용기와 무용과 구변이 있는 준수한 자라. 여호와께서 그와 함께 계시더이다 하더라. 사울이 이에 전령들을 이새에게 보내어 이르되 양치는 내 아들 다윗을 내게로 보내라 하매 이새가 떡과 한 가죽 부대의 포도주와 염소 새끼를 나귀에 실리고 그의 아들 다윗을 시켜 사울에게 보내니 다윗이 사울에게 이르되 그 앞에 모셔서매 사울이 그를 크게 사랑하여 자기의 무기를 드는 자로 삼고 또 사울이 이새에게 사람을 보내어 이르되 원하건대 다윗을 내 앞에 모셔서게 하라. 그가 내게 은총을 얻었느니라 하니라. 하나님께서 부리시는 악령이 사울에게 이를 때에 다윗이 수금을 들고 와서 손으로 탄즉 사울이 상쾌하여 낫고 악령이 그에게서 떠나더라. 아멘. 하나님께서 이 땅을 창조하셨습니다. Господь сотворил этот мир. 이 땅을 창조하실 때 천사들의 무리도 창조하셨습니다. И также сотворил ангелов небесных. 근데 이 천사들의 무리 가운데 천사장 셋이 있었어요. Значит, было 3 главных ангела. 근데 그 중에 한 천사장이 자기의 아름다움을 보고 하나님 아버지 앞에서 죄를 범하게 됩니다. И среди 3 ангелов был один красивый видом. Он увидел себя и согрешил, противостал Богу. 내가 하나님처럼 되고 싶다 이 생각을 하게 된 거예요. Ангел имел мысли, что он хотел стать как Бог. 그래서 하나님께 대적하게 됩니다. И поэтому этот ангел противостал Богу. 근데 피조물이 창조주이신 하나님 이길 수가 없죠. Но ведь понятно, что творение не может победить Творца. 그래서 요한계시록 12장에 보면 이 사단이라고 하는 존재가 하늘에서부터 내쫓기게 됩니다. В Откровении в 12 главе говорится, что и грехопал ангел, и был ниспослан с небес на землю. 그래서 원래 하나님을 찬양하고 하나님께 예배하던 천사장이 하늘에서 타락하게 됩니다. Этот ангел, он был тем, кто прославлял Бога, но был изгнан с небес на землю за грех. 그 존재를 하나님은 사단이라고 부르신 거죠. И Господь назвал это существо не ангелом уже, а сатаной. 이 사단이라고 하는 존재는 지금도 살아서 역사하고 있습니다. Знаете, сатана, он жив и ныне действует. 근데 이 사단을 두고 성경은요, 베드로전서 5장 7절 8절에 보니까 우리의 대적이라고 표현해 놓으셨습니다. 1 Петра 5, 7, 8 говорится, что сатана – это наш противник, это наш враг. 하나님을 대적한 존재고 또한 우리의 대적이다라고 성경은 표현해 놓으셨어요. Библия говорит, что он тот, кто противостал Богу, и он тот, кто является нашим врагом. Это 1 Петра 5, 7, 8. 왜냐? 이 사단은요. 거짓말장이요 살인마라고 성경 말씀하시거든요. Почему? Потому что Библия говорит, что сатана, он лжец и он убийца. 또한 도적으로 와서 모든 것을 빼앗고 죽이고 멸망시키려는 존재라고 И 말씀하십니다. Библия говорит, он пришел для того, чтобы украсть, убить и погубить. Это его цель. Иоанна 10:10. 네, 요한복음 10장 10절에
그러니까 이 사단이라고 하는 존재는 이렇게 우리 인생을 무너뜨리는 존재라고 말씀하십니다. Библия говорит, что сатана — это существо, которое разрушает жизни людей. 이 사단에게 모든 사람들이 사로잡힌 상태가 되었다라고 말씀하세요. И также в Библии говорится, что все люди находятся, все абсолютно в плену сатаны. 그래서 요한일서 3장 8절에 보면 죄를 짓는 자 마귀에게 속했다 말씀하십니다. 1 Иоанна 3:8 говорится, что вначале согрешил этот сатана, то есть люди находятся в его плену. 그러다 보니까 이 땅을 살아가는 수많은 사람들이 행복과 만족을 잃어버린 채 살아가는 겁니다. Именно поэтому сегодня люди на земле потеряли счастье, потеряли чувство удовлетворения. 왜냐, 여러분들의 인생을 계속해서 무너뜨리는 존재에게 우리가 사로잡혀 버렸기 때문에. Почему? Да потому что жизнь людей связана с сатаной, который есть разрушитель. 심지어 이 사단에게, 귀신에게 그 인생이 완전히 사로잡힌 사람들도 있어요. И есть люди, которые и видят потусторонний мир, и общаются с этими темными силами. 예전에 우리 교회에도 이런 사람이 몇 명 있었거든요. Раньше у нас в церкви тоже были несколько таких людей. 와, 저보다 등치가 더 큰 청년이 하나 있었어요. Был один молодой человек, физически больше ростом и крепче видом. 근데 이 친구가 완전 귀신 들려버린 거예요. Но он совершенно был одержим этим бесом. 1층 로비에서 막 난리를 치는데 저랑 막 아무튼 등치 있는 우리 강반석 목사님이랑 가가지고 뜯어 말리는데 안 돼요. То есть он пришел в церковь на первом этаже, и он начал здесь все крушить. Даже вот я и один пастор хотели его остановить, не получилось. 3층에다 데려다 놨더니 목사님 메시지하고 있는데 갑자기 벌떡 일어나가지고 욕을 해가지고 이렇게 3층 본당에서 꺼내오고 막 이랬었어요. Вы знаете, это подняли его на 3-й этаж на служение. Он внезапно встал во время проповеди и стал пастыря ругать. Его просто вытащили за шиворот. 그래서 3층에 있는 거를 데려다가 여기 1층 당직실에 넣어놨거든요. И мы посадили его здесь, на первом этаже. 제가 들어가서 같이 예배드리고. И вот я пошел и проповедовал ему, то есть проводил служение. 앉은 자리에서 막 오줌을 싸버려요. И он прям на месте, где находился, сходил по-маленькому. 그래가지고 계속 예수 이름으로 꺾고 기도해주고 복음 전해주고 막 이렇게 아주 오랫동안 시달렸던 친구 있습니다. Мы очень сильно за него молились, передавали благую весть, разрушали силы тьмы. Вот был такой человек, была такая ситуация. 어떻게 됐을까요? Как думаете, что с ним стало? 치유됐어요. Он получил исцеление. 그래가지고 요즘에는 이제 저희 교회 들리지 않는데 재작년인가 저희 교회에 와가지고 11조를 내고 가더라고요, 이 친구가. В эти дни не вижу его, но в прошлом году он пришел в церковь и принес даже десятину. 다른 교회로 옮겼는데 11조를 내고 가요. Он пришел, попрощаться, перешел в другую церковь, а сюда принес десятину. 이게 뭐냐고 물어보니까 자기 이제 배달하면서 월급 받았는데 너무 감사해서 하나님께 헌금 드리고 싶어서 왔다는 거예요. Я спросил, что это. Он сказал, я стал работать доставщиком, очень благодарю Бога, стали появляться деньги, зарплата, и принес приношение. 그때 저희 교회 남자 교역자들이 매일매일 돌아가면서 그 집에 들어가서 같이 예배 드려주고 그랬거든요. Это было время, когда наши служители каждый день по одному приходили к нему домой и несли вот это служение. 근데 오늘 보니까 이 사울 왕은 이스라엘의 첫 번째 왕입니다. Сегодня говорится о царе Сауле. Это был первый царь Израиля. 여기에 보니까 악령 들렸다 이렇게 돼 있어요. В Библии говорится, и Саул был одержим духом злым. 사울에게 악령이 들려 있을 때 하나님을 찬양하는 다윗의 그 찬양 소리 앞에서 악령이 떠나가는 장면이 나옵니다. Здесь описывается, что когда злой дух возмущал Саула, Давид играл ему на гуслях, и вот этот дух отступал от Саула. 그것을 통해서 우리가 알 수 있는 사실이 있죠. Что мы можем узнать из этого Писания? 사단은 분명 우리의 대적입니다. На самом деле сатана – это наш враг. 거짓말장이요 살인마이기도 합니다. Он лжец, он убийца. 모든 것을 빼앗고 죽이고 멸망시키려는 존재도 맞습니다.
Верно и то, что он есть вор, который пришел, чтобы украсть, убить и погубить. 그런데 우리가 두려워할 필요가 없음을 보여주시는 겁니다. Но вот это Писание показывает нам то, что, несмотря на это, нам нет нужды бояться. 왜요? Почему? 다윗이 하나님 아버지 앞에 찬양할 때 사울에게 들렸던 악신이 떠나가게 됩니다. Потому что здесь говорится, что когда злой дух возмущал Саула, Давид играл ему на гуслях, и сила вот эта духа злобы отступала. 이 땅의 사단의 역사 속에 마음과 생각이 무너진 사람, 그 육신이 완전히 사로잡힌 사람 너무나 많습니다. Сегодня в миру очень много людей, которые живут разрушенной жизнью, и чья жизнь находится в руках сатаны. 그러나 그리스도 예수의 이름이 선포되어질 때 그 흑암의 권세는 완전히 꺾여지고 떠나갈 수밖에 없는 것입니다. Но когда звучит имя Иисуса, силы тьмы сокрушаются, они просто вынуждены отступить. 아니 예전에 한번 새벽 예배 왔는데 저에게 어떤 집사님이 기도를 하시는 거예요. Я пришел на утреннюю молитву и слышу, как одна диакониса молится. 우리 루드밀라 집사님은 매일 오시니까 아실 수도 있는데 Так как наша Людмила каждое утро приходит на утреннюю молитву, мы знаем ее. 우리 새벽 예배가 보통 5시 반에 У 시작하거든요. нас в 5:30 начинается утренняя молитва. 근데 이분이 4시 반이면 교회 와요. А это значит, верующий или верующая приходила в церковь 4:30. 그 새벽 예배 시작하기도 전에 1시간 동안 먼저 기도를 하는 거예요. То есть и до начала утренней молитвы она уже в течение часа молится. 근데 1시간 동안 기도 제목이 딱 하나예요. И есть только одна молитвенная просьба. 모든 귀신은 예수 이름으로 떠나가고 물러갈지어다. 이게 1시간 동안 하는 И 기도예요. вот она в течение часа говорит: именем Иисуса пусть все темные силы и бесы отступят. 근데 그 똑같은 기도를 몇 달 동안 쉬지 않고 하시는 거예요, 이분. И она делала это, не пропуская, в течение нескольких месяцев. 근데 제가 이분을 개인적으로 만나면서 느낀 게 하나 있어요. Когда я лично с ней общался, есть то, что я почувствовал. 이분이 하나님이 나와 함께 하심이 기쁜 게 아니라 사단의 역사가 사단의 역사를 두려워하고 있더라고요. То есть она так делала не потому, что от радости, что Бог вместе с ней, а потому что она очень боялась этого сатану. 예수의 능력의 이름 앞에 흑암은 꺾여지고 물러갈 수밖에 없는 거라고 한다면 우리가 두려워할 필요가 없겠죠. Если, например, перед именем Иисуса отступают все темные силы и проклятия, тогда нам нет нужды бояться. 근데 막 그 기도가 이런 내용이에요. Содержание этой молитвы было таково. 우리 아들이 사단의 역사 속에 무너지지 않게 하시고 Господь благослови, чтобы сын не был одержим вот этим злым духом. 우리 딸을 붙잡은 흑암의 역사가 떠나가게 하시고 Чтобы силы тьмы отступили от моей дочери. 제가 그걸 보면서 우리 성도로서 우리가 싸워야 될 영적 싸움은 저런 게 아닌데 이런 생각이 많이 들더라고요. И когда я смотрел на это событие, я понимал, что ведь мы должны вести не так духовную войну. 원죄로 말미암아 모든 사람들이 흑암에게 사로잡힌 그 순간에 하나님은 언약을 주셨습니다. В момент, когда все люди грехопали и попали под власть греха, Господь в тот момент дал завет. 그 언약이 뭐였습니까? Какой завет Он дал? 창세기 3장 15절이었어요. Бытие 3:15. 여자의 후손이 올 것이다. Что придет семя жены. 그러면서 여자의 후손이 와서 뭐 한다고 말씀하십니까? И в Библии что говорится? 뱀의 머리를 박살낼 것이다. И сокрушит голову змея. 뱀의 머리는 뭘 의미하냐? 사단의 권세를 의미합니다. А вот эта голова змея олицетворяет силу сатаны. 그러니까 주님이 이 땅에 오신 궁극적인 이유는 뭐냐? 사단의 권세를 깨트리기 위해 오셨다는 거예요. Ведь Господь пришел на эту землю для того, чтобы разрушить дела сатаны. 주님은 흑암을 이기시고 승리하셨습니다. Господь победил силы тьмы. 그래서 우리가 예수의 언약을 확신으로 생명으로 붙잡을 때 흑암은요 떠나갈 수밖에 И когда 없어요. мы будем держаться за Иисусом, словно за струю жизни, тогда силы тьмы вынуждены отступить. 그래서 우리의 영적 싸움은요 흑암아 물러가라가 아닙니다.
И поэтому наша духовная битва заключается не в том, отступите от нас силы тьмы. 하나님이 나와 함께 하심을 확신하고 믿음으로 붙잡는 거, 그게 영적 싸움입니다. Духовная битва в том, что мы уверены, что Господь вместе с нами и держимся за это твердою верою. 아니 어느 날 어떤 집사님이 저한테 와서 그러시는 거예요. Однажды пришел человек и говорит мне, 자기는 너무 두렵대. что ему очень страшно. 그래서 뭐가 그렇게 두려우세요? 이렇게 И я 물어봤어요. спросил, а что тебе страшно? 그랬더니 우리 자녀들이 흑암의 역사 속에 무너지면 어떡하죠? 이러는 거예요. И он говорит, а что будет, если дети будут повязаны вот этими силами тьмы? 그 제가 그분한테 그렇게 질문했어요. И я задал ему вопрос. 하나님 휴가 중이십니까? Я спросил, а как вы думаете, что у Бога отпуск? 하나님 어디 갚았어요? 이렇게 Может быть, 물어봤어요. Бог куда-то ушел? 아니면 뭐 하나님이 능력이 없으십니까? Или, может быть, у Бога нету сил? 왜 이렇게 무서워하세요? Я спросил, почему вы так боитесь? 하나님이 지금 집사님과 함께 하시는데 Ведь Господь и сейчас вместе с вами. 하나님이 집사님의 가정의 주인 되셨는데 Ведь и сейчас Бог является главой вашей семьи. 하나님이 집사님의 자녀들과 함께 하시는데 Ведь Господь Бог вместе с вашими детьми. 뭐가 문제될 수 있겠습니까? И я спросил, что может стать проблемой? 근데 그분이 그러시는 거예요. 그 소리를 듣고. Он услышал это и говорит, 그거 맞고 다 아는데 그래도 걱정되니까 기도 좀 해달래요. 저보고. все это знаю, это все правильно, но несмотря на это переживай, пастырь, пожалуйста, молитесь. 알겠습니다. 이렇게 말씀드리는데 속으로는요. 야, 이게 참 큰일이다 이런 생각 들더라고요. Конечно, я ему сказал, я понял, а внутри себя подумал, как это, какая-то духовная проблема. 여러분, 흑암은 분명 두려운 존재는 맞습니다. На самом деле, действительно, мы должны бояться вот эти силы тьмы. 지금 이 땅에 살아가는 수많은 사람들 흑암의 역사 속에서 그 인생이 망가지고 깨지고 박살나고 있어요. Потому 솔직히. что сегодня жизнь многих людей разрушается, находясь в руках силах тьмы. 하지만 사단의 권세를 꺾으신 예수가 지금 우리와 함께 하심을 믿습니다. Но мы верим в то, что Иисус и сейчас вместе с нами, который разрушил дела сатаны. 그가 너희를 흑암의 권세에서 건져내어 사랑하는 아들의 나라로 옮기셨느니라. И Он спас нас от сил тьмы и вознес нас в возлюбленное Царство Небесное. 사단의 권세는 예수 이름 앞에 아무 능력이 없어요. Перед именем Иисуса силы тьмы не имеют никакой силы. Это Колоссянам 1:13. 또한 사단을 두고 하나님 이렇게 말씀하십니다. И Бог также говорит. 그를 위해서 지옥이 예비되어 있다 이렇게 말씀하세요. Матфея 25:41, что вот для сатаны приготовлен уже вот это ад, это духовная тюрьма. 그러니까 사단은요 아무리 몸부림쳐도 자기에게 와 있는 이 형벌의 문제를요 절대 피해갈 수 없는 겁니다. Что бы сатана ни предпринимал, он не может избежать Божьего суда и наказания, которое ему уже уготовано. 하나님이 사단을 심판하겠다 이미 마음 먹으셨는데요. 그 하나님의 심판을 사단이 벗어날 수 없어요. Бог уже принял решение осудить сатану, и сатана не может избежать этого суда. 그러다 보니까 계시록 12장 12절에 이런 말씀이 있습니다. Откровение 12:12. 사단이 자기의 때가 얼마 남지 않음을 알았다 이렇게 돼 있어요. Там говорится, что и знает сатана, что ему уже осталось немного времени. 그러니까 한마디로 말해서 하나님이여 사단을 이 땅에다 풀어 놓으신 거예요. Другими словами, Бог развязал руки сатане на этой земле. 왜요? 사람들이 사단의 역사 속에 갈급해진 마음으로 하나님 찾도록. Для чего? Для того, чтобы люди, находясь в плену сатаны в безвыходной ситуации, всем сердцем искали Бога. 그러니까 이 사단이요, 사실은 하나님이 충분히 컨트롤할 수 있는 존재라는 겁니다. Сатана – это то существо, которое находится под контролем Божьим. 오늘 읽은 성경 본문에도 그냥 악령이라고 돼 있지 않아요. Здесь Первое Царство описывается, что это не просто дух, 하나님이 부리시는 악령이라 돼 있습니다. но здесь сказано, что это злой дух, который
это как его этот, искушал от Бога. 그러니까 이 사단이라고 하는 이 악령이라고 하는 존재는 하나님이 언약 성취를 위하여 구원을 위하여 움직이는 영이라는 겁니다. Другими словами, этот сатана существует для того, чтобы пришло в этот мир спасение Божие. 그러니 여러분들 두려워할 필요도 없고 걱정할 필요도 없다는 사실. Именно поэтому нам нет нужды бояться и переживать. 여러분들도 아시다시피 제가 10년 동안 게임 중독 속에 있었잖아요. Вы же знаете, что я 10 лет был игроманом. 분명히 사단이 제 인생 속에 역사한 게 분명합니다. Я был уверен сейчас в том, что сатана 100% действовал в жизни пастыря. 제 생각과 마음을 사로잡아버린 거예요. Он просто захватил в плен его мысли и его душу. 그래서 게임에 완전히 중독되게 만들어버린 И 거예요. сделал так, чтобы пастырь стал совершенно игроманом. 그것 때문에 아무것도 하지 못하는 존재가 돼버렸어요. И стал по этой причине человеком, который больше ни на что не способен. 학교에서 퇴학당하고 인생이 완전히 무너져버린 겁니다. Был изгнан из универа. Жизнь пошла к совершенному краху. 분명히 사단이 제 인생을 사로잡고 무너뜨린 게 맞죠. Ведь верно то, что сатана держал жизнь пастыря и вел его к погибели. 근데 그것 때문에 제 안에 갈급함이 생긴 거예요. Но именно поэтому внутри него возникла вот эта какая-то духовная жажда. 두려움도 생긴 거예요. 이러다가 내 인생 진짜 절단 나겠다. 이런 두려움이 생긴 И 거예요. даже появился страх, действительно, что будет с моей жизнью, если буду так дальше жить. 그 제가 다니던 교회 목사님을 찾아가가지고 나 좀 살려달라 그랬어요. И вот я, значит, пошел к пастырю церкви, куда я ходил, и сказал: «Пастырь, спасите меня». 목사님이 저에게 들려주시는 그 복음을 들을 때 제 마음속에 확신이 생겼어요. И когда я слышал благую весть, которую передавал пастырь той церкви, в моей душе появилась уверенность. 아, 내가 하나님을 잃어버린 상태 속에 있었구나. Оказывается, я жил без Бога. 그 속에서 사단에게 사로잡힌 인생 되었구나. Именно поэтому был в плену сатаны. 그런 나를 위해서 여자의 후손이신 예수가 오셨구나. И ради такого меня пришел Иисус, который семя женщины, женщины. 그가 나를 흑암에서 건져내시는 것이구나. И именно Он спас меня от сил тьмы. 이 사단은 하나님의 권세 아래 있구나. И оказывается, сатана находится под контролем Божьим. 예수를 만날 때 나의 갈급함과 두려움이 다 사라져 버렸어. В момент, когда я встретился со Христом, исчез всякий страх и вот эта духовная жажда. 그리고 하나님이 제 인생을 치유하신 것입니다. И Господь исцелил мою жизнь. 그러니 여러분, 이 흑암의 역사를 두려워할 필요가 절대 없다는 거. Именно поэтому у нас нет причины бояться вот этих сил тьмы. 하나님이 여러분들과 함께 하시기 때문에. Господь Бог, потому что вместе с нами. 그래서 여러분들, 하나님은 이 사단의 역사를 통해서 하시는 일이 몇 가지가 있습니다. Есть то, что делает Бог через действие сатаны. 하나님의 역사의 방법입니다. Способ действия Божьего. 사람들에게 이 흑암의 역사로 말미암아 갈급함을 주십니다. Через действие сил тьмы Бог людям дает вот эту неимоверную жажду. 그래서 하나님을 찾게 하시는 거예요. Делает так, чтобы в безвыходной ситуации человек искал Бога. 그래서 이 귀신의 역사 속에 시달리는 사람들이 교회를 많이 찾아와요. И люди, которые находятся в плену бесов, очень многие идут в церковь. 왜요? 예수 이름이면 해결될 수 있으니까. Почему? Потому что эту проблему можно решить перед именем Иисуса. 또한 두 번째로 이러한 사단을 하나님이 허용하시는 이유는 뭐냐? 하나님의 영광을 드러내기 위함입니다. И почему же Бог допускает действия сатаны на земле? Да для того, чтобы прославить имя Божье. 여러분, 오늘 다윗이 사울에게 들렸던 악령을 쫓아냈잖아요. Сегодня описывается, что Давид, играя на гуслях, изгонял злой дух от Саула. 그것을 본 모든 사람들이 아마 충격받았겠죠. И, наверное, все люди, которые видели это, приходили в шок. 어떤 이들은 하나님 살아계시는 게 분명하구나라고 믿음 고백하기도 했을 겁니다. Наверное, среди них были люди, которые исповедовали слова веры. действительно, Бог, Он живой. 이러한 일들을 통해서 하나님은 영광 받으시는 거죠. И именно через такие события Бог принимает всю славу и величие. 또한 이 일들을 통해서 하나님은
그리스도 예수의 이름이 증거되기를 원하시는 것입니다. И Бог желает именно через действие сатаны свидетельствовать о Христе. 저는 무당들을 만나서도 복음 많이 전했거든요. Я проповедовал гадалкам, ворожеям. 그 중에 한 할머니 무당이 저를 통해서 예수님 영접하셨어요. И среди них одна бабушка уверовала в Иисуса. 20살에 무당이 됐대요. Она в 20 лет получила вот этот дух гадания. 그리고 제가 만났을 당시에 75세였거든요, 이 할머니가. Но когда я с ней встретился, ей было 75 лет. 55년을 무속인 생활을 하신 거예요. 55 лет она являлась гадалкой. 결혼해서 아들 낳는데 가정은 깨지고. Вышла замуж, родила сына, семья разрушилась. 아들은요, 공부를 그렇게 잘했대요. А сын, он очень преуспевал в учебе. 근데 고등학교를 졸업하고 대학 들어가고 얼마 안 있어서 정신 문제가 와버린 거예요. Но, закончив школу, поступив в универ, не прошло много времени, к нему пришли психические болезни. 그래서 할머니 만나가지고 이렇게 그 무당 만나가지고 복음 전하고 있는데 어떤 아저씨 하나 들어와요. И вот я, значит, этой женщине в возрасте проповедовал благую весть, и смотрю, заходит домой один мужчина. 근데 딱 봐도 상태가 안 좋아. То есть 갔어. я, глядя на него, понимаю, что у него что-то не в порядке. 그 누구예요? 물어보니까 자기 아들이라는 거예요. И я спросил, кто он? Это мой сын. 그러니까 아들이 50세 가까이 됐는데 고등학교 졸업하자마자 정신 나갔으니까 20년을 그러고 산 거예요, 아들이. То есть 50 лет было сыну, он закончил школу, поступил в универ, но где-то лет 20 он жил в таком состоянии. 그러면서 저한테 그러는 거예요. 이제 내가 죽으면은 저놈 어떡하냐는 거예요, 저놈. И вот эта женщина в возрасте, бабуля, да, она говорит, когда я умру, что станет с ним? 무당 처음 됐을 때는 장사가 그렇게 잘 돼가지고 사람이 밖에 줄을 섰대요. Когда, значит, она начинала этот путь гадания, бизнес хорошо процветал, люди в очереди к ней стояли. 근데 지금은 손님도 안 온대. 그러니까 돈을 못 벌고 있다는 거예요. Ну, со временем к ней никто уже не приходит, то есть им не на что жить. 하루하루 먹는 게 걱정이다, 사는 게 걱정이다, 그러시는 И 거예요. вот она говорит, не понимаю, как жить, на что жить. 그래서 제가 그분에게 말씀드렸습니다. И я ей сказал. 그게 바로 하나님을 대적한 사단의 역사입니다. И я ей сказал, это и есть действие сатаны, который противостал Богу. 운명과 사주팔자로 우리 할머니 인생 사로잡은 것입니다. И я ей сказал, вы находитесь в роге, судьбе и проклятии, и он держит вашу жизнь. 할머니 인생뿐 아니라 할머니 가정도 할머니 후대도 다 무너뜨리는 겁니다. И также пастырь сказал, он держит не только вашу жизнь, но и весь ваш род, ваших дедов, внуков и даже и правнуков. 그게 바로 운명 사주팔자 대물림입니다. Это и есть родовое наследие, которое называется рок, судьба и проклятие. 그거 해결하시려고 하나님이 예수를 보내신 겁니다. Именно Господь, чтобы решить эту проблему, послал на эту землю Иисуса. 그리스도를 증거했어요. И я проповедовал ей о Христе. 이 할머니가 예수님 영접하셨어요. И вот она приняла в сердце Христа. 그리고 그때부터 그때 이후로 3년 뒤인가 돌아가셨는데 3년 동안 제가 섬기던 교회에 오셨었어요. И, значит, она ходила в церковь, в которой я тоже служил. 3 그래가지고 года. 이제 교회에 계속 오셔서 예배 드리고 그렇게 하시다가 소천하셨거든요. И вот так, значит, Бог отмерил ей, значит, еще немного жизни. Она ходила на служение и вознеслась в царство иное. 갈급함으로 하나님을 찾게 하시고 Бог сделал так, чтобы через действие сатаны люди жаждали, искали Бога. 하나님의 영광을 드러내시고 И Бог через это прославляет имя Иисуса 그리스도가 증거되게 하시는 и 겁니다. свидетельствует о Христе. 그래서 여러분 흑암의 역사를 두려워하지 마시고 오직 예수의 언약만을 붙잡으시길 축원드립니다. Имя Иисуса благословляю, чтобы мы не боялись сил тьмы, а держались только за Христом. 또한 그리스도 예수를 증거함으로 흑암에게 사로잡힌 세상 현장을 살리는 전도자 인생 되시길 축원드립니다. Имя Иисуса благословляю, чтобы мы были благовестниками, которые, свидетельствуя о Христе, спасут этот мир.
제가 한번 기도하고 말씀 Я 마치겠습니다. помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 이 시대는 수많은 사람들은 사단의 역사에 완전히 장악되고 사로잡혔습니다. И сегодня в эту эпоху люди находятся в руках тьмы и сатаны. 하지만 예수님은 그 흑암의 권세를 꺾기 위하여 이 땅에 오신 참 구원자이심을 분명히 믿습니다. Но мы верим в тот факт, что Иисус есть истинный Спаситель, который пришел для того, чтобы спасти этот мир. 흑암의 역사를 두려워하지 않게 하시고 하나님의 살아계심을 확신하게 하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы не боялись сил тьмы, а были уверены в том, что Бог и ныне жив. 흑암의 역사를 두려워하지 않게 하시고 오직 그리스도의 언약을 확신하게 하옵소서. Благослови, чтобы мы не боялись сил тьмы, а были уверены только в завете об Иисусе Христе. 흑암의 역사에 사로잡힌 세상 현장을 살리는 전도자 인생 되도록 우리 모든 성도님들을 축복해 주옵소서. Благослови всех наших верующих, чтобы мы были благовестниками, которые спасут этот мир. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечного богатства нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа, 오직 흑암의 권세를 꺾으며 현장 살리기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который сокрушает силы тьмы и желает спасти этот мир, 그 가정 후대의 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом, потомками и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. Аминь. 감사합니다. 예배 마쳤습니다.